Мне повезло. Я живу в родном городе, занимаюсь любимой работой. Как я стал одним из первых пластических хирургов в стране? Проработав 15 лет в общей хирургии, я поехал в Италию учиться у самого профессора Джанкарло Спаллоне. И, надеюсь, оправдал его труд. Это было в начале 90-х, момент очередного витка развития пластической хирургии в мире. С тех пор, уже более 20 лет, я помогаю людям обрести или вернуть красоту и уверенность в себе. Их около 10 тысяч. Многие из них становятся моими друзьями. Мы живем в то время, когда все хотят хорошо выглядеть и оставаться молодыми и здоровыми. Мои пациенты постоянно говорят мне: сделайте мне лицо, нос, грудь, тело, которое будет соответствовать моему стилю жизни. Я воспитанник Европейской школы пластической хирургии. Она подразумевает естественность результата и постоянное самосовершенствование. Это обучение за рубежом несколько раз в год. И плюс мои выступления, лекции по всему миру. Гордость, которую получаешь, когда представляешь Украину. Работа в Национальном медицинском университете заставляет поддерживать необходимый практический и научный уровень. У меня есть авторские методики операций, уже применяемые моими иностранными коллегами. Это приятно, вызывает гордость. Особенно, когда корифеи мировой пластики знают тебя и приветствуют. Hello, Василий. В результате применения самых передовых методов операции позволяет сделать разрезы короче, результат дольше, реабилитацию проще и безопасность выше. Плюс опыт, практика и сработанная годами команда. А это значит, что после пластической операции вы должны выглядеть собой и совершенно другим человеком. Главный принцип – индивидуальности, мы его сохраняем. Основная цель моей работы – сделать пациентов счастливыми, и лишь это должно быть заметно окружающим. Люди не должны шептаться за вашей спиной. Пусть ваши друзья гадают, а не сплетничают. Если вам интересно узнать больше о возможностях пластической хирургии, я всегда доступен для пациентов и своих коллег. Так хочется быть полезным.